Всем привет, вы на канале Full Stack on Python, и сегодня мы разберем, как работает CSS, его основные селекторы, свойства и параметры. Для этого давайте мы создадим новый файл, текстовый документ. До этого мы создавали index.html. Давайте создадим название, опять же можете писать любое, я назову style CSS. style.css. Расширение теперь у нас CSS. Вот. У нас сохранилось. Давайте зайдем сейчас в наш HTML код. Давайте откроем его с помощью редактора Sublime Text. Отмена. Так, это то, что мы делали с вами на том уроке. Давайте добавим сюда CSS код. Это делается. Есть много способов добавления CSS кода. Также вы можете писать сюда style. Так, вот это убираем. Если у вас страница небольшая, то вы можете писать код сюда. Давайте, например, напишем для тега h1. Сейчас мы разберем с вами, как это работает. Просто я хочу вам показать то, что работает и так, и так. Давайте сделаем ему цвет красный. Сохраняем. Давайте запустим его в браузере. Вот у нас цвет стал красный. Так. Но этим способом пользоваться пользоваться не рекомендуется. Только если страница у вас маленькая. Так, давайте это сотрем. И сейчас я покажу вам, как добавить файл. Смотрите, пишем link. В head пишем мы link. У нас все выдается автоматически. Rel Style Sheet. Вам это не нужно знать, что это такое. Просто запомните, что так пишется. Type txt/css. Это обязательно. Без одного из этих трех пунктов у вас не будет работать. Style.css. Это href, это ссылка, как вы помните. Путь к ссылке. Вот мы пишем style.css. Если бы у нас было в какой-то другой папке, например, в папке стиле, то мы бы написали вот так. Style, то есть название папки, слэш и имя ее файла. У нас сейчас в одной и той же папке, то есть на рабочем столе сохранено, поэтому мы сохраним так. Так, давайте откроем с помощью Sublime текста также. Так. Вот мы подключили текст. Давайте я покажу то, что работает. Опять же сделаем красным текст. Перезагрузим нашу страницу. Текст так и остался красным. Вот можем еще раз перезагрузить. Текст остался красным. Как же работает CSS? Смотрите, мы можем обращаться тремя способами. Это через тег непосредственно. Вот у нас есть тег h1, тег p. Если мы сейчас напишем h1, то мы обратимся ко всем заголовкам h1 на странице. То есть, смотрите, давайте еще раз напишем. Тег, чтобы было понятно. Так, пишем, тег это селектор, пишем свойства. Тут мы должны поставить двоеточие и закрыть скобочки, то есть точка с запятой. Перед этим мы пишем свойства и его параметры. Ну, либо же значение, как кому удобно. Если мы хотим обратиться через класс, то мы ставим точку, пишем название класса,
название класса. Также открываем скобочки, без них ничего работать у нас не будет. Также пишем свойства. Ставим двоеточие и точку с запятой. Тут также параметры. И чтобы нам обратиться по ID, мы делаем вот так. Ставим решетку. Здесь пишем название ID. Название. Давайте ID напишем по-русски. Опять же открываем скобочки. Пишем свойства. Так, точка с запятой. Параметры. Также в каждом из этих случаев свойств и параметров может быть очень много. Мы можем писать вот так. То есть их может быть бесконечное множество. Например, фон, цвет фона, картинка фона. Можем также цвет шрифта, цвет границы. Задать, какая будет граница, внутренние и внешние отступы. Также это может быть и в классах, и везде. Мы разобрали, как пишется. Давайте же посмотрим, как будет это все работать. Сейчас мы с вами разберем отступы. Смотрите. Давайте откроем посмотреть код. Оранжевым выделяется у нас margin. Это значит внешний отступ. У заголовков есть такие, у многих точнее, у абзацев, у заголовков есть свои уже параметры, которые выдаются автоматически браузером. Но мы можем менять эти параметры. То есть смотрите, например, мы можем изменить margin, сделать его, например, 50 пикселей. Пишется 50 пикселей. Все, вот мы видим. Верхний отступ был увеличен. Вот мы это можем заметить. Также мы и у абзаца можем поменять. Это прописывается вот так. Давайте здесь мы обновим страницу, чтобы все было нормально. Давайте пропишем. Давайте зададим какой-нибудь класс. Класс это атрибут. Прописываем его вот также в кавычках. Класс и назовем его... Так, классы не могут начинаться, как классы, так и ID не могут начинаться с цифр. Поэтому надо написать хотя бы какую-то букву, потом цифру. Давайте назовем так H1. Идентификаторы используются редко. Но все-таки вы должны знать то, что они есть. ID задается также. То есть ID. И сюда прописывается какое-нибудь название. Также можем прописать H1. Здесь мы можем применить классы. Мы можем использовать к нескольким элементам один класс. То есть вот так. Давайте пропишем абзацем тоже классы. Класс H1 также сделаем. Сохраним. А ID у нас должен быть универсальным. То есть ID у нас каждому элементу должен прописываться свой. Класс мы можем ставить к нескольким элементам. ID H1 сюда мы уже прописать не сможем. Оно не будет попросту работать. Мы можем прописать какой-нибудь другой. Не знаю, например, P1. Названия могут быть любые, главное, чтобы они не начинались с цифр. Тут P1 мы указать не можем. Ой, так, это у нас класс. В классе мы можем указать P1, правда, они будут работать не вместе. Но если мы сюда напишем ID P1, то у нас они не будут работать. Давайте мы вернем идентификатор и уберем. Так, сохраним. Давайте ставим точка. Так мы обращаемся к классу.
класс, и наш класс называется h1. То есть, если бы мы написали сюда другое название, то есть написали бы, например, заголовок, то сюда бы мы писали точка заголовок. Открываем скобочки. И давайте ему напишем внешний отступ верхний. И нижний отступ мы сделаем внутренний. То есть смотрите, как это прописывается. Margin. Это у нас верхний отступ. Ой, это у нас внешний отступ, извиняюсь. Тут также есть margin bottom. Это внешний отступ снизу. Внешний отступ слева. Внешний отступ справа. Это вам пока не надо. И внешний отступ сверху. То есть margin top. Давайте применим margin top. И сделаем его, например, 30 пикселей. 30 пикселей. Пиксели прописываются рядом со значением. Ставим точку с запятой. Также давайте сделаем padding. Это у нас идет внутренний отступ. То есть сейчас мы сделаем внутренний отступ. Вы это в дальнейшем поймете, зачем нужен внутренний и внешний отступ. Внутренний отступ, например, так, снизу сделаем bottom. Padding bottom — это нижний и внутренний отступ. Давайте его сделаем 50 пикселей. Ctrl-S. Так, то есть смотрите. Давайте проверим. Вот видим, у нас появились отступы. Мы их даже можем посмотреть. Посмотреть код. Так. Мы можем посмотреть то, что у нас у заголовка, то есть остался margin top, margin bottom. Потому что вот мы видим под зеленой полоской оранжевую полоску. Мы также можем это отменить. Давайте, мы можем, кстати, прописывать вот так. Margin. Ставим двоеточие. И прописываем значение верхнее. Так, сколько у нас было? 40 пикселей. Это мы прописываем верхнее значение. Так, это мы задали верхнюю часть отступа, то есть margin top. Так, сейчас мы задаем, идет по часовой стрелке. Сейчас идет margin right, то есть правый. Мне нужен 0, то есть мне не нужен отступ. Снизу мне тоже не нужен отступ. Потому что, чтобы мы убрать могли вот этот. Вот смотрите, у нас здесь снизу после пэддинга идет отступ. Мы сейчас его уберем, вы это увидите. Нулевой. Ну и слева давайте сделаем слева 20 пикселей. Так, padding bottom. Так, пускай останется 50 пикселей. Смотрим. Вот у нас ко всем элементам применился. Так, вот смотрите, у нас пропал нижний margin. Здесь у нас появился верхний margin. Padding нижний. И margin, который равен 10 пикселям сбоку. Так, margin, который равен 20 пикселям сбоку. Так, сколько мы задавали? 20 пикселей, да, правильно. Мы можем поменять и сделать, например, убрать у вот этого. У P мы убираем у него класс. А тут давайте сделаем класс color. Пускай будет color red. Давайте применим color red. Так, давайте сначала посмотрим. Так, я здесь не дописал. Давайте сначала посмотрим, что изменилось. Мы убрали отступы. Так, мы убрали отступы. Мы это видим. Так, вот что у нас получилось. Из-за того, что мы убрали классы, у нас убрались отступы. Остались только отступы, которые идут по стандарту. Так, вот. А это
показан пример. Давайте его удалим, он все равно не рабочий. Так, Ctrl-S. Давайте теперь применим ColorRed, новое свойство. Color. Так, давайте мы можем записывать цвета несколькими способами. Можем просто писать red, например, это будет красный. Так, давайте red. Также мы можем воспользоваться системой hex. Так, давайте цвета hex. Так, конвертатор цветов hex. Вот давайте мы здесь выберем красный. И вот наш цвет. Это hex. Также есть RGB и RGBA. Но это мы с вами не будем сейчас трогать. Это мы разберем с вами с цветами. Так, вот давайте обновим. Так, мы не сохранили. Вот давайте сохраним. Обновим. Вот наш цвет, наш текст стал красный. Мы можем также поставить вот этот hex. Я скопировал цвет. Перед ним обязательно ставим решетку. Без решетки работать цвет не будет. Ctrl-S. Давайте перезагрузим. Наш цвет поменялся. Ну, точнее, остался красным. Также мы можем задать цвет ссылкам. То есть, если мы, давайте сделаем не в этом абзаце. Так, давайте тут мы сотрем. Ctrl-C. И допишем к этому абзацу. Ctrl-V. Так, сохраним, посмотрим, что у нас тут получилось. Так, вот видим. Текст стал красным, но кроме ссылок. Потому что ссылка имеет свой цвет. Давайте мы можем это изменить. Смотрите, как мы можем. Мы можем либо обратиться по тегу, то есть и дать цвет. Но это будет неудобно, потому что если страница большая, то все ссылки поменяют свой цвет. Мы можем сделать вот так. То есть, смотрите, мы обращаемся сначала к классу ColorRed. Потом мы сделаем пробел и обращаемся к тегу Это будет означать то, что мы обратимся ко всем ссылкам класса ColorRed. Давайте обратимся и поставим ColorRed. Так, сохраняем и посмотрим, что у нас получилось. Вот, наши ссылки стали красными. Так, домашнее задание. Мы с вами делали домашнее задание здесь. Так, давайте посмотрим. Так. У вас было домашнее задание поменять местами. Я надеюсь, вы это выполнили. Сейчас же домашнее задание. Поменять в редакторе Sublime Text, чтобы отступы между картинкой и текстом выросли в 2 раза. И чтобы верхний отступ у картинки, если у вас поменяно местами, чтобы верхний отступ у картинки был увеличен в 2 раза. И чтобы внешние отступы между картинкой и текстом также был увеличен в 2 раза. Также вам надо сделать... Так, это у нас lorem. Так, давайте сейчас я вам покажу. Так, вот у вас было домашнее задание. Сделать текст, сделать в нем выделение жирным. Так, и поставить ссылки. Ссылки были на Яндекс. Сейчас же ваше домашнее задание с помощью CSS поменять цвета текста каждого абзаца в цвета радуги.
И чтобы ссылка переводила на страницу Википедии этого цвета. Например, у нас тут идет красный цвет к этому абзацу. Нажимаем, и у нас открывается Википедия, красный цвет. Кстати, вот мы видим обозначение в хекс, F и 0000. Так, вот это ваше домашнее задание. Всем спасибо. Всем пока.